На конкурс дети читают стихи Хацима Селима Султанова. Основная образовательная школа село Чемульга. Маргарита Иосифовна Алигер. Братские могилы. Усну мое сокровище, не станет ото сна, не выветрилась кровь еще, земля еще красна, и новая трава еще на ним не проросла, и рядом спят товарищи, не станет ото сна, и птицы поднебесные, когда на юг летят, могилы эти тесные в полете разглядят, и земляки солдатские, когда поля пойдут, могилы эти братские не спашут, обойдут. Ветрами чисто метены, беспамятных камней, хранит земля отметины погибших сыновей. И если чудо сбудется, далекие года, война людьми забудется, с землей никогда.